Всем привет, с вами Заради. Сегодня мы на SL Forza, это второй сервер, и я решил вернуться, буду иногда тут выпускать видосики. Вот, сейчас едем на ЕКХшечку, повешу все свои, ну, два номера, у меня вот две машины еще есть, купил вот 65-й гелик, повесил на него ашки 6 семерок, и сейчас вот Бугатти у меня еще и ЛФА донатный. Вот, сейчас заеду, их повесим, еще, блин, новый чат добавили, тут на Alt вот такую еще штучку добавили. Круиз-контроль, открыть капот, включить фары, габариты, завести двигатель, закрыть машину. А как тут так, типа? А, просто наводишься и все. Окей. Ой, новое оформление у нас еще радара получается. Какие-то номера на нее повесить. Надо что-то красивенькое, чтобы прям ух было. Пушка-гонка. Ну, именно я пока не хочу вешать, пацаны. Сейчас, тут есть у меня фулы какие-нибудь? Фулы-фулы. А, ну вот есть, и КХ есть, и что у нас еще есть тут? О, ошки я хочу. Установить из хранилища, окей, ошки, шестерочки. И повесим еще на ЛФА его именной. У меня есть на ЛФА именной номер Lexus ЛФА, вот. Еще остался до вайпа. Давайте сейчас я его быстренько найду. Lexus, Lexus. Или там ЛФА просто было написано. Так, COI-19 мой именной. Топ, ООО, Ева. Так, кто увидел быстрее меня именно ЛФА, ставим лайк. Может, я его пропустил просто. Вот он, Lexus. Опа, пацаны, ну все, именно у нас есть. Сейчас загоняем быстренько в тюнинг. Поставим какой-нибудь тюнинг, чтобы нам было уже повеселее тут. А то тут без тюнинга машины вообще как-то скучновато выглядят. Вот, сейчас заглянем, может что-то у нас и в тюнинге еще поменялось. Вот и я бы еще спидометр бы поменял бы, чтобы был бы один стиль. Вот. И все, ждем не дождемся, когда будет уже новая карта, потому что все обещает и обещает, но никак нету. Вот так. Желтенький сервер. Желтенький Yellow 2. Ёпта, что наверху у нас висит. Ну ладно, не суть. Так, давайте заедем сначала в покрасочную. Денег, конечно, у меня немного, вот что обидно. Обидно, да, без денег сейчас туговато будет, но ничего, это поработаю. Так, перламутровая краска, купить цвет кузова. Кто помнит, у меня какой-то он зеленый был, что ли. Я уже не помню, какой он у меня был. Ну, будет наш зеленым. Чё бы нам сделать его зелененьким. О, такой хочу, салатовый просто, соска, пушка, гонка. Только тонировку надо убавить, лобовой и боковые убавим. И цвет дисков. Диски не меняются, ну и хрен с ними, типа. Вообще небольшая потеря. Диски не красятся, так не красятся. А вот реально, кто помнит, каким цветом у меня был ЛФА, напишите в комментарии, потому что я уже реально не помню. Вот, потому что это уже давно было относительно. Я заводись. Все, так, давайте. Бугатти, Бугатти. А, ее хочу кунуть синенькую. Синюю-синюю. Так, покрытие, перламутр, блик. О, давайте вот такую комнату сделаем. Во, ёпта, какая она сочная получается у нас. Тонировочку за так, перед чуть-чуть посветлее. И лоб тоже закатаем. Дополнительный цвет это... Блин, жалко вот эта белая полоса не красится. Потому что это очень сильно не хватает. Но я думаю, на Бугатти, как обычно, тюнинга нету, в принципе. Интересно, чем... Ну вот F3 еще поменяли. Так, F1 нажал, как обычно мы стали на фриз, F1 все как обычно, F4 донат единицы, вот 0 донат единиц в данном случае у нас. Вот, так, что тут по тюнингу? Тут только спойлеры, тут ничего, ну диски я не знаю, я не вижу смысла менять, мне стандартные в принципе устраивают. Так, убрать все, Lexus LFA, спаун телепорт, или они, может что-то у нас на Lexus есть тюнинг, алло. Lexus. А вот. А чё спаун телепорт не работает вместе? Ну, ладно. Невелика потеря. О, мана, давай, залетай. Заехали. Ну, вот на ЛФ-шке ещё было можно... О, капот тут уже можно поменять. Ну, ладно. Ничего не заменилось. Ну, да ладно. Вот десочки я каким-нибудь накинул. Ну, я даже не знаю, какие. Кто хочет стрим... По SL-ке пишите в комментарии. Я вам бахну стримчанский. Будет у нас стримчанский. Вот. Так, и радиус добавим вот так вот. Тут сейчас с подвеской просто поиграться.
А, да даже особо и не надо. Тут просто чуть-чуть ее приподнять и все. Вот такая у нас будет водная небольшая серийка. Вот. А на этом все. Всем спасибо за просмотр. С вами был The Ready. Всем пока-пока.